Здравствуйте, затарахтел мотор. Затарахтел, как бы он набирал постепенно, звук появлялся. То есть я как бы думал, что это просто специфический звук, но сейчас как бы покажу. Слышите? Как бы пробовал, отсоединял тут датчики тормозов, пробовал дроссель, ручку газа, без ничего, как бы не получилось. Дальше пробовал на ногах, отключал газ, ехал на одних ногах, то есть как бы здесь все чисто, это все внутри, нужно лезть туда и разбираться. Как бы пробовал, еще снимал аккумулятор на всякий случай, ставил обратно. То есть пробовал вот это вот соединение, отключал, подключал, как бы, ну, электрику какие-то не помогло. Буду разбирать. Когда разберу, как бы, скорее всего, сниму видео. Так что вот оно, этот звук. Ну, как бы, когда едешь, так оно под нагрузкой, может быть, не совсем слышно. Но сами понимаете, это не есть хорошо. Всем удачи. Так что мой конь заболел, будем лечить его. Всем удачи, мира и добра.